Друзья, всем огромный привет, меня зовут Вячеслав, вы на канале Ножевой мастерской Пеликан. И сегодня я хотел бы поговорить об одной модели. Это модель Охотник. Поговорить, рассказать и показать. Это модель Охотник. Откуда взялась вообще эта модель? Один из охотников написал мне: блин, Вячеслав, мне нужен нож мой личный, вот по моим размерам сможешь сделать? Я говорю, без проблем. Он мне скинул размеры, скинул эскиз, форму клинка. Мы это все сделали, реализовали. Я ему отправил, он был просто в восторге. А он состоял в охотничьем клубе. Я не знаю, там сколько их человек, но в общем, через 2 недели он заказал 50 таких ножей на весь их охотничий клуб. Вот. И все пользователи этих ножей, они были невероятно довольны. Форма клинка, размер клинка, все именно подходит под охотничий нож. Тонкое сведение, то есть режет он, блин, я не знаю, как лазер. И вот в чем дело. И этот нож, на самом деле, у нас в ассортименте одних из самых популярных. Цену я на него делаю специально невысокую, для того, чтобы пользователи этих ножей могли пользоваться им, именно работать, не жалеть на охоте. Я не говорю, что он именно охотничий. Он, в принципе, утилитарный и подойдет под любые цели. Охота, рыбалка, туризм. Ну, конечно, батонить и бушкрафтить им не стоит, потому что здесь тонкое сведение в 0,2 миллиметра. Давайте я, наверное, расскажу вам про сам нож, про его ТТХ, про его размеры. Здесь длина клинка идет 140 миллиметров, толщина в обухе 2,9 миллиметра. Не знаю, плохой свет, наверное, сейчас вам плохо видно. Расцветку рукояти давайте возьму поярче, желтым капом. Клиночек, значит, здесь 140, ширина клинка 33 миллиметра, рукоять анатомическая, классическая 125 миллиметров. Посмотрите, как он сидит в руке, полностью заполняет руку. Толщина обуха 2,9 миллиметра, ширина 33, клинок 140. Сталь здесь, на этих ножах, которых я вам сегодня буду показывать в обзоре, ВГ-10. Это хорошая коррозийно-стойкая сталь с твердостью 61,5 единицы по Роквеллу. В принципе, за свои деньги это топовый нож, наверное, можно сказать так. Посмотрите, здесь нет никаких щелей. Все сделано очень качественно. Ножи все ровные. Вообще, в принципе, я не про эти ножи, а про весь наш ассортимент. Ножи мы делаем качественные. Да, бывают там какие-то погрешности. Но, друзья, это ручная работа. Это ручная работа. От этого никто не застрахован. Где-то я проглядел, где-то ребята там на сборке либо на шлифовке накосячили. Но все мы люди, и со всеми я всегда договариваюсь, нахожу общий язык. Там, либо скидку делаю, либо переделываем нож. Ну, это все обговаривается. Так что я всегда на связи. Если что, пишите, звоните, если у вас какие-то проблемы с нашими ножами. Всегда восстановим и поможем. Что касается этих ножей, они будут по стоимости всего 4200 рублей, уже вместе с доставкой по России. Что будет входить в комплект? Кожаные ножны, само собой. Тоже качественно все сделано на двойном подвесе. В ножнах сидит все плотно, ничего не вылетает. Отличного качества ножны. Из отличной кожи, друзья. Темлячок с бусиной будет идти на каждом ноже. Сертификат соответствия то, что не является холодным оружием. Сейчас у меня его нет с собой, но он будет идти в комплекте. И, друзья, наши фирменные бритвенные заточки. Сейчас одну секунду покажу вам, как режет нож.
Заточка на 18 градусов. Заточка, друзья, не на профиле, а машинная заточка на гриндере, что позволяет ножу дольше держать режущую кромку, потому что на режущей кромке остается эффект микропилы. Это тоже, друзья, кстати, необходимо для рабочих ножей. Правятся, в принципе, эти ножи легко. Твердость 61 единица, в принципе, позволяет вам самостоятельно поправить на мусате. Вот такие вот, друзья, ножи. Сейчас каждый вам давайте покажу отдельно, чтобы вы разглядели всю красоту этих рукоятей. Рукояти здесь, кстати, выполнены из стабилизированной карельской березы двухцветного. Это я вам как пример сейчас один нож показываю. А на самом деле здесь цветовая гамма разная. Так что, друзья, обращайтесь, заказывайте. Кстати, фото этих ножей я оставлю в телеграм-канале. Этих и других ножей вы можете посмотреть у меня в телеге. Ссылку оставлю в описании и в закрепленном комментарии. Также, друзья, подписывайтесь на канал. Переходите в наше сообщество ВКонтакте. Там все тоже дублируется, что есть в телеграм-канале.